Доброе утро. Сегодня 4 августа. Мы в парке. С утра уже жарко. Идем в наш любимый парк. Немного побыть на природе. У березок все интересно, так вот 4 березки стоят. Зайду сюда. Август месяц уже. Незаметно, и лето пролетает всегда. Ждешь его. У меня такое стихотворение есть. Как дни летят. Привет, мой август. Еще тепло. Пока тепло. Быть может, я кому-то нравлюсь. Но все прошло, все отцвело. Уже трава чуть пожелтела, и песни птичьи не звенят, и зелень стала поскромнее, стареет красочный наряд. Опять для грусти есть причина, тревожит небо синева. И как прекрасная невеста, так далеко сейчас весна. Август, уже встреча с осенью, уже листики такие жухлые. Хоть какие-то кустики еще цветут. Но все равно осень уже близко. Вот у березки уже некоторые желтые даже листочки.
еще лето, и будем лето это наслаждаться летним теплом, гулять в парке. Теплые денечки еще стоят у нас. У липки уже желтеют листочки. И рябинка красненькая уже. Красивая. Идем к прудику. Здесь уже много желающих посидеть. У водички, конечно, хорошо. Такую жару. Листик уже желтенький, липовый. Частенько тоже здесь сидим на скамеечке. Очень хорошо здесь. Как уходик хорошо. И вот такая большая. Древняя. Прудика хорошо.
всем всего доброго.